Очень даже солидно. Очень даже хорошо. Вообще классно, я бы сказал даже. Мне все нравится. Метров 12 в камикадзе зоне. Поэтому жду вас всех. Балдеж, кайф. И еще добавляет по ощущениям. Волн больше стало. Они более, скажем так, частые. А вон какая-то вообще махина идет. Что с ней делать, теперь не знаю. Ну, короче, как-то так.